Всем привет, ребят! И сегодня мы будем смотреть игрового холодильника. Это мой, любимый канал. И сегодня мы будем смотреть все плюсы мода Инди Кросс по ФНФ. Кстати, ребят, кто любит Friday Night Funkin', ставьте лайк и подпишитесь, пожалуйста. Ну а мы начинаем! Поехали! Привет! Сегодня я расскажу тебе, почему тебе стоит поиграть в мод Инди Кросс. И для этого перечислю тебе все плюсы этого мода. Просьба подписаться на канал и поставить лайк, а то YouTube вообще там кукухой поехал со своими дизлайками. Ну а мы поехали! Заходя в меню, мы услышим приятный для ушей саундтрек, который, видимо, теперь я буду использовать на стримах. Когда мы ставим игру на фон, не закрывая ее, то песня будет проигрываться чутка потише, чтобы она не мешала вам для работы. Я понимаю, это все мелочи, но авторы красавцы даже на такой фигне запарились. При заходе в меню выбора режима мы видим вот этот арт, и на этом арте мы можем заметить некоторые связки между сюжетом и персонажем. Например, как Хэт думает о дьяволе, Бенди бухает супчик, или как его там, я уже забыл, а Санс просто флексит. Дизайн меню выполнен в знакомом стиле, однако ты не можешь понять, откуда он. Выглядит он прикольно и подходит под стилистику мода. Вместо стори мода мы можем поиграть только во фриплей. Возможно, это говорит нам о том, что вселенные не связаны с друг другом, и все происходящее это не одна вселенная. Ну или хотя бы, что это все идет не по порядку. Капхэт тут выглядит на все 100. Ну согласитесь, он правда хорошо сделан. Лично мне больше всего из этой бригады понравился Капхэт. Из-за спрайтов и песен. Вау, как же круто тут выглядят спрайты Бойфренда. Скорее всего, автор решил их переделать для того, чтобы Бойфренд подошел больше под стилистику мода. Но все же выглядит более анимированно. Ого, они даже позаботились об этом. Вот эти помехи взяты из Капхэда. В то же время в Капхэде сделали это специально для того, чтобы нам показать, как выглядели старые мультики. О да, та самая смерть. О да, они сделали это не лишь бы как. Не, серьезно, они правда постарались над этим. Они сделали счетчик с бегущим бойфрендом, показывая, сколько нам осталось для победы. Авторы, ну вам респект. Тут имеется отчет 1, 2, 3, поехали в стиле Капхэда. Анимация стрелок есть и выглядит это круто. Арт при загрузке уровня выглядит просто шикарно. Игрок сразу же понимает, что тут будет происходить, и это намного лучше, чем смотреть на черный экран. Локация Санса выглядит довольно солидно, так как персонажи имеют свои тени. Хотя модель Санса мне тут не очень понравилась. Механика прикольная, но бесполезная. Зачем мне нажимать на пробел, если я так и выживу? Однако сделали они это оригинально и прикольно. Молодцы, реально сделали эпичный момент. Во-первых, неожиданно, во-вторых, куча отсылочек на Undertale, а в-третьих, тут есть сразу же две особых механик. Фух, авторы не переборщили с отсылками на Мегалованию. Да? Death Stance. Над локацией Бенди авторы явно запарились, так как тут есть анимация света и других мелочей. С механикой также запарились. Сделали около 4 спрайтов для его особой механики высера чернил. Все песни по порядку буквально усложняются с каждым разом. Капхэт был очень легкий без механики, Санс уже был чуть-чуть посложнее со своей механикой, а Бенди вообще жить нормально не дает. На протяжении песен Санса и Бенди нас будут крайне часто развлекать разными механиками. Над модом, правда, приложили множество усилий, и для демо-версии мод шикарно показывает себя. Не забывай написать свое мнение о моде в комментариях, и всем... Ну, ребят, а на этом все. Всем спасибо. Ну и всем удачи. Пока.